Задумывались ли вы, дорогие друзья, о том, что весь наш окружающий мир – это большая зашифрованная картина? Уверена, что многие из вас ответят, конечно, задумывались. Тогда давайте подумаем, сколько мы с вами знаем шифров, чтобы понять, как эта картина устроена. И, вероятно, опять многие мне ответят, да бесконечное количество. Да, это справедливый ответ, потому что эти шифры для понимания всей картины мира мы с вами начинаем изучать, практически с младенчества. Мы узнаем, что такое цветы, мы узнаем, что такое цвета, мы начинаем слышать, понимать и чувствовать музыку. Дальше мы взрослеем, идем в школу, у нас появляется математика, алгебра, геометрия. Чуть старше добавляются более сложные шифры, называемые физикой, химией. Еще взрослее мы начинаем постигать законы социальной жизни, этика, социология, право. И так до бесконечности всю нашу с вами жизнь мы узнаем новые и новые шифры. Но есть два шифра или кода, как сказали бы лингвисты, которые в определенной мере даны нам просто от рождения. Первый шифр и первый код – это, конечно, наш с вами родной, человеческий, естественный язык. Тот, который мы слышим с первых дней рождения, а многие ученые считают, что слышат и до рождения, и могут понимать все звуки человеческой речи, которые раздаются из уст матери, отца и близких людей. И этот код оказывается абсолютно непостигаем, как бы мы с вами не развивали нашу науку. Да, современная нейролингвистика, психолингвистика, языкознание в целом достаточно далеко продвинулись в изучении понимания организации человеческой речи. Составлены нейронные сети, расписаны сценарии, понятно, как работает наш мозг, но мы с вами этого не понимаем. И до сих пор у нас остается загадка, каким образом мы слышим какие-то звуки и понимаем, что эти звуки означают те или иные предметы. Так же, как мы понимаем, вдруг неожиданно для самих себя, что, произнося эти звуки, мы можем этими предметами не пользоваться. Мы можем сказать больно, горячо, вилка, ложка, и мы будем знать, какой предмет они, как говорят в языкознании, замещают. И это чудесно. Да, человеческая живая речь имеет несколько своих форм и видов существования. Есть устная речь, она совсем непостигаема, есть письменная речь, она сложнее, и здесь вы можете мне возразить, что этот код, которому мы действительно должны научиться. Но для того, чтобы научиться читать и писать, нужно владеть этой речью родным языком. А есть один код, который оказывается совершенно невообразимым для нашего с вами понимания. Это то, что в лингвистике называют невербальной коммуникацией и невербальными знаками. Я думаю, что вы не раз встречали ситуации, когда вы рассказываете что-то своему другу, а он вдруг невзначай зевнул. И вы сразу делаете вывод, ему неинтересно. Или домой приходит мама и, не говоря вам ни слова, уходит в свою комнату. Вам не было сказано ни одного слова, но вы понимаете, что что-то произошло. Идете вслед за мамой и начинаете спрашивать: «Мама, что случилось?» Хотя у мамы нет слез на глазах, мама не выразила какого-то негодования или не пришла, не пожаловалась. Или вновь вы вечером разговариваете с своим другом, а он смотрит на какой-то посторонний предмет, и вы делаете вывод, что он вас не слышит. А уж наверняка вы встречались со случаями, когда, находясь на расстоянии 500 и более метров, вы узнаете, особенно своего близкого человека, не зная, во что он должен быть одет, не зная, откуда он должен идти и в какое время, но вы узнаете его по тому, как он идет, по тому, как он держит голову, по тому, как он движется. Точно так же, как вы наверняка узнаете, когда к вам в класс идет тот или иной учитель, а уж особенно директор. Невербальные знаки – это огромная составляющая нашей с вами жизни. Я вам скажу больше. Психолингвисты утверждают, что из языка тела, из языка жестов мы с вами получаем 93% информации. И только 7% отводится на, собственно, вербальную коммуникацию.
А вот невербальные составляющие мы с вами не можем отрефлексировать, как говорят науки, или, скажем проще, проанализировать. Мы не понимаем, как мы их понимаем. И в этом огромная загадка всей науки семиотики и той ее части, которая занимается невербальной коммуникацией. Поэтому невербальная коммуникация – огромная часть нашей с вами жизни. И сама наука, которая изучает невербальную коммуникацию, она тоже оказывается многослойной. Мы здесь можем выделить и токесику, и проксемику, и кинесик, и много всяких составляющих, которые в совокупности описывают, как же существует в этой огромной зашифрованной картине мира человек. А что это дает нам с вами? А это дает очень много дополнительных знаний, которые мы с вами чуть позже оформим в некоторые советы. А сейчас, возвращаясь к сути невербальной коммуникации, я вам все-таки чуть больше расскажу. Жесты, они естественные, они присутствуют у нас с вами у всех, но они существуют 4 видов. Какие-то жесты являются указателями, какие-то жесты являются символами, какие-то жесты являются адаптерами. Помните, когда вы приходили маленькими к зубным врачам, и вы сжимали руки в кулаки? Потому что это внутренняя защита организма, потому что вы знаете, что, наверное, будет больно, и вы пытаетесь защититься. А если в беседе кто-то из ваших собеседников затронет трепещущую и важную, и, может быть, внутренне сложную для вас тему, вы, как бы вам ни хотелось, а вы покраснеете. И мы не можем это регулировать, так утверждают ученые, так утверждают физиологи. С одной стороны, это физиологические проявления, но наша психика, какой бы могущественной она ни была, она управлять этой физиологией не в состоянии. Вы вступаете в коммуникацию, и ваш собеседник от вас отодвигается. Почему? Потому что вы зашли на его личную территорию. Невербальная коммуникация предполагает 4 вида дистанции. Есть дистанция личная, она грамотно называется интимная, а есть дистанция публичная, когда вам важно, чтобы вас видела вся аудитория. Но здесь тоже есть маленький секрет. При публичной коммуникации легче всего солгать, потому что 7 и более метров, которые предполагает эта дистанция, не дают возможности разглядеть тщательно, как движутся ваши глаза, а они движутся, управляемые мозгом, вне зависимости от того, хотели бы вы скрыть свою реакцию или не хотели. Не до конца понятны жесты, не до конца понятна поза, слишком большое расстояние. Но если вам нужно, чтобы вас друг ваш слушал, то, конечно, это расстояние должно быть от 30-40 сантиметров до метра, не более. Тогда вы входите в дистанцию дружескую и тем самым показываете расположение человека к себе. Есть еще составляющие мимики. Да, иногда мимику можно, этим пользуются очень часто актеры, выучить положение мимических мышц и просто изобразить ту или иную эмоцию, которую вы хотели бы, чтобы ваш собеседник увидел. Ну, например, можно просто удивиться. Для этого нужно просто поднять высоко брови. И собеседнику кажется, что вы удивляетесь. Но поскольку половины 2 лица несимметричны, то то, что вы хотите продемонстрировать, всегда будет на левой половине лица. А если вы хотите прочитать своего собеседника, смотрите на его правую сторону. И там вы увидите то, что на самом деле испытывает ваш собеседник. Поэтому грамотные, публичные выступающие, хорошие ораторы всегда поворачиваются той стороной лица, где легче скрыть эмоции и лучше показать то, что хотелось бы показать. О вербальной коммуникации и о невербальной коммуникации можно говорить бесконечно. Но для того, чтобы чуть больше вам узнать, во-первых, нужно прийти в Институт Пушкина, а во-вторых, все-таки воспользоваться теми небольшими советами или сегодняшней терминологией, лайфхаками, которые я хотела бы вам дать в конце. Первое. Ну, во-первых, возвращаемся к дистанции. Выбирайте ту дистанцию, которая вам необходима. Потому что если вы нарушите дистанцию, то какая бы удачная ни была ваша речь, ваша коммуникация будет нарушена. Совет второй. Особенно важен для школы.
Положение ваше по отношению к учителю или любому другому собеседнику уже определяет, как будут распределяться роли. И как только вы садитесь напротив вашего собеседника, вы сразу становитесь его оппонентом. Поэтому очень любят учителя беседовать друг напротив друга, тем самым показывая, что он оппонирует вашим знаниям. А если вы просто хотите продемонстрировать уважение и чтобы беседа была дружеской, нужно садиться под углом 90 градусов. А если вам важно показать, что вы разделяете точку зрения вашего собеседника, нужно садиться с ним по одну сторону стола. А если вы ученик и стоите у доски, старайтесь стать чуть сзади учителя, тем самым показывая и уважение, учитель на первом плане, но и находясь с ним на одной горизонтальной линии. И если вы садитесь по диагонали, вы тем самым просто демонстрируете, что данная беседа вам не очень интересна, вы в ней присутствуете абсолютно пассивно. А если вам вдруг важно доминировать в вашей беседе, по многим причинам, вы хотите активно донести свою точку зрения, вы считаете, что вы правы, а ваш собеседник не прав, сядьте чуть выше, а еще лучше встаньте. Но при этом никогда не используйте указательные жесты. И вообще, если мы говорим о жестах, то, конечно, жесты должны быть всегда открытыми. Это терминология науки семиотики и разделов невербальной коммуникации. Максимально активно показывайте ладони, демонстрируйте приподнятую голову. Старайтесь, чтобы у вас на лице была относительно развернутая улыбка. Не надо улыбаться искусственно и стараться, чтобы вы всегда были в позе улыбающегося человека. Но открытость, приподнятый подбородок и прямой взгляд в глаза всегда вызывают расположение, потому что тем самым мы с вами читаем, что вашему собеседнику нечего скрывать и нечего бояться. Он идет вам навстречу. Обязательно помните про то, что у человека есть ведущий анализатор. И 97% людей на Земле – это люди с ведущим зрительным анализатором. А значит, нужно смотреть в глаза, даже если вам в этот момент не очень интересно. Но по большому счету хороший оратор всегда понимает, а любой оратор – это в первую очередь собеседник, всегда понимает, что если ты вступил в коммуникацию, из любой беседы можно найти что-то, что будет интересно. Четвертый совет. Доверяйте невербальным знакам гораздо больше, чем вербальным. Мысль изреченная есть ложь, а невербальный знак вас никогда не обманет. Ну и самое последнее – это не делайте никогда выводы из одного единственного жеста, если вдруг после моего рассказа вы пойдете читать много умных книг про невербальную коммуникацию. Один жест всегда обманчив. Прочитать человека можно только по совокупности этих жестов. Но если вы научитесь читать человека по его невербальным знакам, поверьте, вы достигнете очень больших успехов в коммуницировании. Великий немецкий писатель, лауреат Нобелевской премии Томас Манн в начале 20 века сказал блестящую фразу: «Познав самого себя, человек никогда не останется тем, кем он был». Я желаю вам познать самого себя и двигаться дальше на пути собственного развития для постижения этой многообразной и столь сложной картины, в которой мы с вами живем.